понимаешь, что где-то там, где-то очень далеко, за миллиарды километров, есть звезды, есть бесконечность, есть то, что невозможно принять просто так. Это возможно только почувствовать. И этим надо просто жить. Это любовь. Это и есть настоящее чувство любви. Когда просто есть доверие, когда есть понимание, это что-то несоизмеримое. Когда любовь выше облаков.